Я буду кашлять. Я болею, так что простите меня. Простите меня, что я буду кашлять. Хорошо? Я сохвост. Прикольно. Время исключения. Почему надпись точка Бумеянг сохранены с 0 голосами, а печенька и мухобойка оба набрали 1 голос. Я думаю исключить печеньку, потому что он злой, он вообще придавил точку. Блин. Так, ваше испытание это сделать фон. Блин, мне страшно это делать. А мне ноймик. Блин. Какая-то кляксу я сделал. Я хотел, чтобы фон появился. Блин. Господи, какое это же дурацкое задание. Блин, я вообще не понимаю. Ну вот кто писал этот сюжет вообще? Ну, типа, кто это анимировал? Кто писал сюжет? Здесь даже сюжета нет нормального, господи. Здесь вообще все какие-то дебилы. Я знаю, как победить. Я пойду к великому Гадашаю с наполовину кожаным, со шляпкой и с Гадашаем. И я буду не анимирован, потому что создателю этого шедевра пофиг. Так, красный кубик с кожей наполовину и с гадышаемой шляпой. Ты можешь сделать фон, пожалуйста? Ну ладно. Я выиграл. Господи, ну что за? Как он мог выиграть? Ну, что за этот красный квадрат с немного наполовину кожаной и с гадышаем шляпой? Ну что за персонажи? Что это такое? Ну как он мог выиграть вообще? Он даже ничего не сделал, он просто подошел к этому красному челу кожаным и просто сказал сделать фон. Господи, как меня это бесит. А меня вообще не показали. Голосуйте, кого исключить.